Друг, ты все еще хочешь попасть в начало ролика? Тогда я не пойму, почему ты до сих пор не поставил лайк и не написал свой комментарий, как это сделали эти ребята. Давай скорее кликай на лайк и пиши свой комментарий, чтобы оказаться в следующем ролике. Йоу, друзья, всем привет, с вами Water, и сегодня я продолжаю играть в реальных пацанов в GTA 5 онлайн. В общем-то, дорогие друзья, зацените, что тут за тачки стоят. Сегодня практически весь наш автопарк в сборе. И Гарвина тут четырочка, BMW, моя BMW, просто-напросто, которая в виниле в таком интересном, Нива, в общем-то, все на базе, друзья. Но если вы здесь тоже смотрите этот ролик и оказались здесь впервые, обязательно подписывайтесь на мой канал, потому что, ребята, здесь достаточно интересные, прикольные ролики выходят на моем канале. Также не забудьте поставить лайк, а также, друзья, в описании ссылка на мой инстаграм, на который тоже всем я советую подписаться. Короче, друзья, сейчас я жду Гарвина уже на хате. Позвонил дядя Анзор и предложил одну интересную работу. Сейчас я предложу Гарвину, согласится он или нет, узнаем в ближайшие секунды просто. Так, вот он подъезжает на гелике, ребят. Нифига себе поднялся мажор. Гарвин. Салам алейкум, брат, как дела? Здорово, здорово, отлично выглядишь. Хорошо, ты как? Хорошо, братан, да я тоже четенько все двигаюсь на суете. Тут гелик вообще хорошо работает, братан, хоть и разбитый был. Ну ничего, нормально. Короче, брат, дядя Анзор позвонил, сказал, работа есть. О, дядя Анзор, короче, блин, да, там нормальная тема. Его работники неудачно угнали тачку, понял? Вот, и он попросил ее отвезти в Северный Янтон, понял, где-то там спрятать, укрыть, ну, потому что копы могут его накрыть, понял? Базару ноль, блин, далековато, правда, ехать в Северный Янтон, не по погоде. Да самое интересное, еще в город сначала надо ехать, там тачку забрать. Ай-яй-яй, в этот вонючий город, да, братан, ты можешь пойди пока переодень штаны быстренько. Давай, сейчас быстренько переодену. Я пока сейчас Нивочку, наверное, на Ниве поедем, чтобы не привлекать внимание особо. Да, нормально. Так, ребята, сейчас мы заводим тачку, пока Гарвин пошел штаны хоть надеть, потому что там реально зима. Куртка у меня вроде как в тачке есть, поэтому я не замерзну особо. Так, опа, все, Нивочка выезжает. Давненько на Ниве я не выкатывал. Опа, вот он идет, Андрей, ребят. брат, нормально, чисто тренинг. Слушай, а мы с тобой сегодня по дресс-коду. Слушай, а чё в тапках-то? Может, ботинки пойду надену, подожди. Ну, я в тапках поеду, мне жарко. А, да? А, ну все, поехали. Все, давай на гелике, наверное. Носки найдем. Да? Я на гелике, да? Ты на Ниве. Все, по кайфу, поехали, все, бомбита, сеньорита, ребят, мы выезжаем в город. Опа, чё, как гелик? Я, кстати, на гелике никогда не катался. Дашь практически? Конечно, брат, конечно. Обманывай, ну хочется все равно. Дай, брат, сделай это. Брат, дай газу, да? Вау, чё за салон? Кожа, рожа. Просто, братан, там все. Офигеть. Микантара. Микантара. Поехали. Так, все, погнали, давай газпол. Так, опа, она, поехали, брат. Так, налево выезжаем? Опа. Ну, направо, по федералке. Понял, все, четко. Вот это гелик. Оу! Гелик соседа чуть не сбил. Там я, слышь, турбину поставил, она что-то немножко, когда газ нажимаешь. Очень жестко, капец гелик. Тут что-то, правда, крыло помято. Но, видимо, чуть не доделал ты его. Наверное. Чуть-чуть, даже не видно особо. Фигня, братан, наверное, я не заметил. Так, быстро, словно АМГ, офигеть. Оп, на Невасе, вылетаю. Так, гелик, залетаю, поворот. Ну-ка. И просто отдыхаю. Опа, офигеть, ну и кайф. Ну гелик, конечно, просто машина мечты моей. Но он такой старенький, братан. Ничего. Все равно удаленький, он хороший. Старенький, да удаленький, реально. На турретменке типа Жоры оставили его и новый уже купили. Считай новый практически для нас, брат. Ну да. Опа, кондер, главное, есть все. И боятся все его. Хорош. Так, аккуратно. Братан, загудела. Чё, нормально, Ниве? Да я просто обороты не испускаю, видимо, вентилятор... Воу! Ой-ой-ой, брат! Ёкарный бабая. Вроде все целое, брат, все нормально, тут ничего не поцарапало даже. Смотри. Смотри, ничего даже. Ни одной царапинки. Ну это... ладно, братан, заедем. Это нормально, брат, все. Ничего, давай, ты не смотри. Садись. Анзорчик ждет, да, наверное, езжай на гелике. Ну, давай. Ты только не смотри там спереди, нормально все, там все целое я практически. Я просто закрытыми глазами поеду, ну и правильно, да езжай, не открывай даже. Тихо, опа, она. Опа, полетел, да, ты там сильно не гони, брат. Мало ли. Отвалится ну, конечно, уже возможно. Понятно. Ну, аккуратно все равно, потихонечку. Да, сделай там все нормально. Вот, ну, ребятки, а мы выезжаем в город, потому что у дядя
Анзор не ждет, он не любит опозданий. Если мы опоздаем, нам капец. Так, брат, здесь налево, давай. Опа. Хорошо, чуть не влетел, елки-палки, второй раз была бы авария. Так, короче, ребята, оказывается, у дяди Анзорчика есть резиденция в городе. Вот, он поживает, выживает, кайфует, балдеет. Направо, давай. Будем заезжать? Ух ты ж. Конечно, брат. Все, поехали. Нам тут сюда надо, потому что мы на него работаем. Сюда нам надо, реально. Так, что тут охранники, наверное, да, все дела. Ух, вот это у него тут аппараты. Мечты, ё-моё, тут. Так, опачки, давай, ладно, припаркуем здесь, прямо как домой все приехали. Поехали, брат. Ну ничего, не зря мы на него работаем. Смотрите, ребята, гелик, Кадиллак, Бентайга. Это что за тачки, братан? Такие только в индийских сериалах что, видел. Бог? Реально? Походу, да. Хозяин мира? Походу, Откуда так и есть. тачки? Короче, ладно, пойдем сейчас посмотрим, что там угнать нам надо, и уже будем выполнять работу. Так, брат, ну что, все, координат мне дали, поехали. Брат, гелик, конечно, кайфовый, слышишь? Да. Знаешь, дядя Анзор, знаешь, на нас странно смотрел, заметил? Серьезно? Мы с тобой как мигалка, потому что у нас штаны, брат. А, в натуре у нас мигалки, а не штаны. Брат, оставь гелик здесь, наверное. Давай. Поехали на Ниве. Ниву не так жалко, если что. Опа, поехали, брат. Опачки, красно-синие в натуре штаны. Реально, сегодня мы непорядок, непорядок. Непорядок. Дасовские мигалки. Непорядок, это имя такое. Короче, сейчас, ребята, мы едем на место, где заберем 2 тачки и уедем на них жить в Северный Янгтон, блин. Давай, каким-то ложкам он на работу доверил, короче, они угнали, спалились. И нужно, чтобы они отстоялись теперь в Северном Янгтоне. Что за люди пошли, реально, а? Вот именно. Короче, ребят, вот эти две, братанчик. А как мы с тобой обратно будем добираться? Слушай, а вот это уже совсем другая история. Нам на маршруточке, братан. Походу, да, так, я на цешке чё. Не налетают. Давай, братан, я на роллсе. Ну, в принципе, да, тоже неплохо, я тебе могу сказать. Ты так сказал, как будто реально. Не, ну роллс, знаешь, опасно, на самом деле. Опасно, конечно, я, брат, тебе доверяю только. Что за баржа, братан, на ней реально можно уплыть. Это Олина попа, такая песня есть, кстати, знаете. Хорошая. Так, сюда, давай. Опа, на цешечке, сразу-то. А тоже, да? Давай вперед. Страшно, братан, аккуратно. Давай. Не знаешь, ровные парни двигаются тихо и не поддают. Конечно, пацан. Опа. Так, аккуратненько. Двигаются тихо. Опа. Налево. Так, оп. Баржа. Воу! Вот ты, да, доверили работу дебилам. Да, бэби. Что-то тихо. Да, бэбиком. Да, ты, да. Так, ладно, валим, брат. Надо за городом. Набираю обороты. Валим. Нужно отсюда сваливать поскорее, тем более вайн тут дебилоидский. Да. Давай, налево, сейчас будем сворачивать. Налево вот здесь? А, подожди. Тихо, это чья-то хата. Так. Чуть домой не заехал кому-то. Потихонечку двигаемся, двигаясь без повода туда. Слева детская площадка, может поиграем. Да, слева. Нормально все. На встречке оставил, конечно. Все, поехали. Прямо. Нормально. Все хорошо. Все. Газуем. Сейчас за город заедем. Тут коп бывает, брат, стоит. Аккуратно, давай. Кому он дал эту работу? Нам вообще нельзя с тобой быстрые тачки давать. Так, брат, здесь аккуратно, не подавай вида. Едем по правилам, потому что, смотри, там что-то... Не подаю вида, братан, 2 черные бункеры тачки стоят. Чьи там? Так, просто, ну да, 2 черные тачки в бункере, это они сразу подают вид, но здесь бывают копы стоят, поэтому, брат... Да. Двигаясь без повода туда. Братан, ехать. Аккуратно, брат. Главное, максимально осторожно. Все, налево. Все, ты что, дорогу на Сандишор забыл, братанчик? А, на Сандишор. Ой, фу, на Северный Янгтон, точнее. На трасс просто выиграть. Ну да, на федералочку, давай налево сейчас. И на федералочке, ребята, мы сейчас там дадим хасавюрта. Такое исполнение. Да, так, брат, тут меня копы недавно тоже тормозили, поэтому осторожно. Ладно. Тихо, вот. Да, не, вроде не видно уже. Все, поехали. Хорошо, смотри. Опа. Боюсь, баржу. Ох, боюсь. Она тяжелая, просто летит сразу. Конечно. А, брат, не, тут меня тормознули, тихо. Вот за этим прям поворотом. Аккуратно. Не видишь там никого? За ветками вот этими. Слушай, не видно. За ветками никого? Можно за Все, направо проехать. давай. А, ну давай. Так, опа-на. Не, лучше направо. Все, копы не тормознули, слава богу, вроде как обошлось все. Так, давай налево, наверное, да, сразу. Опа, они на по факту федералочку. могут вообще в любом месте стоять, братан. Лучше ну, быть да, согласен. Поэтому аккуратным. давай просто лететь со скоростью звука, чтобы они даже нас не увидели, братанчик. Давай. Все, разгон пошел, ребята. Цешка и Rolls-Royce чисто едут в Северный Янгтон, чтобы, ребята, отстояться, а потом за ними вернуться. Фух, ребят, ну что же, мы уже заехали наконец-таки в этот Северный Янгтон. Снег-снежочек на летней резине. Уголочек. Тихо, братанчик, я Я прям... лечу на барже. Ой! Тихо. Братанчик, не могу поймать. Не могу поймать. Это уже не шутка. Дай ручник. Брат, тихо. Брат.
Я, походу, братанчик, немножко подсел тут. Немножечко совсем, немножечко. Братик, давай немножечко подсел я, братанчик. Ну давай, пробуй, конечно. Как думаешь? Давай, Rolls-Royce серого он уже. Давай, толкай, ну же. Ну. Ой, фу. Хорошо. Силушка есть, брат. Так, давай. Все, Госпол. Опа. Оп, хорошо. Поехали! Не, аккуратно, брат, аккуратно. Можно вылететь реально, как я сейчас. Тут очень скользко, нереально скользко, брат. Тихо, тормоз. Ага, ой, а что-то не тормозит-то? Тихо, А что не тормозит? Фу. Колеса он влево не тормозит Там, вообще. блин, задний привод у тебя, братан. Все, У меня тормознуло. полный просто. Давай, направо. Сюда. Ух, как меня. Братик. Да ну нафиг. Братик. Ёкарный Давай. бабай. Едет вроде. Иду, брат. О, футболки здесь прохладненько, братан. Давай. Тихо, давай, вперед. Давай. Ага. Крутится, братанчик, крутится. Ёкарный. Брат, лучше отходи. Вроде выезжал. Погнали. А, нет. Походу сел. А, нет. Давай, брат. Давай. Силами просто. Давай, братанчик. Не зря в качалку Пальцем ходил. вот этим вот. Давай, брат. Фу, братан, Есть. если просто 2 пальца бы приложил, братан, ты бы улетел. Понимаю. Так, брат, нам вот сюда вот уже. Мы почти переехали. Давай, брат. Вот этот ангарчик вроде как. Или не этот? Не, дальше, следующий, да? Чё-то так. А, не, сюда. А, не, мы проехали, брат, его. Ё-моё, а. Вот это мы увлеклись с тобой. Смотри. Давай. Уф, Румные щит. парни двигают. Ой, тихо. Господа. Не разворачивайся. Хорошо, нормально, братанчик, ты, конечно, исполнил. Там, короче, будет какой-то ангар такой, типа сарай, и нам нужно в сарай прям заехать. В сарай? Нифига себе. Да, где-то мы, видимо, проехали. Сейчас, братанчик, следи за обстановкой. Или не доехали, братан. Не, переехали. А, ну ладно тогда. Давай, Госпол, понял. я дал. Поехали. Ой, Погазовали. крутит. Ой-ой-ой, суета. Ой-ой-ой. Ой, подлетела тачка. Тихо, братан, тут же проезд. Хорошо, все, брат, тормози. Вот здесь, да? Вот здесь, да. Все-таки я был прав. Все, поехали. Так, братанчик, нам вот сюда вот. Оп. Ой, как мы сейчас здесь проедем, Я не знаю. На скорости надо. Ходом. Давай, братан, вперед едь. Сейчас ворота открою, братанчики, заедем. Я ровно за тобой. Давай. Опа, все, закрыл, братанчик. Хорош, братан. И вот под этот навесик, братик, надо загнать тачки. Слушай, давай ты, наверное, влево, я вправо как-нибудь закину. Давай. А вон можешь вообще, там нет навеса. Там крыша, да, я тоже посмотрел. Так, слушай, ну я вроде все, загнал, брат, цешку. Тихо, братан. Давай, потихонечку, не разбей все-таки Роуз. Еще сугробы. Все, нормально, в принципе. Ой, тихо, все четко. Все норм. Да, вроде да. Да, короче, слышь, может это... Вроде тачки стоят. Покрышки Давай вот, да, вот поставим. покрышки наберем сейчас и перетащим, чтобы не было видно тачки вообще. Да, закроем. Слушай, брат, ну уже не так палено, по сути. Всё, хорош, Коробки, колеса. Таскать, блин, реально. Да, уже сил моих нет. Еще и в этой футболке я все-таки куртку, ребята, в Ниве-то забыл-то. Короче, сейчас, брат, что, вызываем тогда подмогу с воздуха, такси, маршрутку ждем, направляемся до города. Маршрутку, погнали. Фух, это будет, конечно, жестко. Ребят, ну что, на сегодня все. С вами были Вотер и Гарн. Такая серийка у нас получилась. Сегодня мы с вами цешечку Rolls-Royce транспортировали в Северный Янгтон, чтобы они здесь отстоялись. И, в общем-то, через какое-то время можно было их спокойненько пригнать в Лос-Анджелес обратно. И, в общем-то, обратно газовать на них. Ну что, друзья, на сегодня все. Ставьте лайк, пишите свои комментарии. Всем удачи и пока, друзья. Пока, ребята.